Как известно, среди всех представителей животного мира наиболее почтительным отношением у чеченцев пользуется волк. Историк кавказских войн Потто еще в XIX столетии писал: «Кто-то справедливо заметил, что в типе чеченца, в его нравственном облике, есть нечто, напоминающее волка. Лев и орел изображают силу, те идут на слабого, а волк идет на более сильного, нежели сам, заменяя в последнем случае все безграничной дерзостью, отвагою и ловкостью. И раз попадет он в беду безысходную, то умирает уже молча, не выражая ни страха, ни боли, ни стона». Об особом отношении чеченцев к волку писали и другие российские авторы, отмечая, что волк, по всей видимости, являлся у далеких предков чеченцев тотемным животным. Старинная боевая песня чеченцев, ставшая в начале 90-х годов гимном Чеченской Республики, начинается со слов: «Мы родились той ночью, когда шинилась волчица». Некоторые чеченские публицисты текст этой песни ошибочно приписывают писателю Абузару Айдамирову, хотя он в своем романе «Долгие ночи» отмечал, что это слова из старинной боевой песни чеченцев. Текст этой песни можно найти во многих изданиях чеченского фольклора и эпоса, как на чеченском языке, так и в переводах на русский. В ней упоминаются продажные князья как объект военного нападения, что позволяет датировать ее появление XVI-XVII столетиями, когда чеченцы изгнали пришлых князей, выполнявших функции судей-арбитров, то есть совершили то, что в научной литературе принято называть антифеодальной революцией, установлением Тейповой республики. Волчья атрибутика в фольклоре и эпосе чеченцев далеко не случайна. Она имеет глубочайшие культурно-исторические традиции. Об этом, в частности, свидетельствует то, что в чеченском языке мы обнаруживаем странное слово «берзлой», которое обычно на другие языки переводят как «волки». Действительно, слово «волк» на чеченском звучит как «борз», а «волки» соответственно «берзлой». Но здесь появляется одна загадка. Заключается она в том, что нет в природе ни одного другого животного, кроме волка, к названию которого чеченцы добавляли бы ставшее суффиксом древнейшее слово «лой», означающее буквально «люди». Необходимо подчеркнуть еще одно обстоятельство. Эпитетом «берзлой» чеченцы обозначают, как правило, людей, бойцов, проявивших высшую воинскую доблесть. Сам суффикс «лой» довольно часто встречается в чеченском языке в том случае, когда нужно обозначить профессию или какой-нибудь иной человеческий признак. Приведем примеры. «Темлой» по-чеченски означает «воины», а буквально это слово переводится как «люди войны». Есть в Чечне такие тейпы, как «баулой» – люди башен, «терлой» – люди с вершины и «арселой» – горные люди. Такие примеры многочисленны. Загадка же, в котором мы говорим, проявляется в том, что слово «люди» – «лой» присутствует в названии представителей животного мира, волков, причем без этого слова, ставшего со временем суффиксом, название волков во множественном числе не употребляется. По нормам чеченского языка слово «волки» должно бы звучать «берзаш», однако оно звучит «берзлой», буквально как «волка-люди», «волчьи люди». Почему же? Ответ на этот вопрос открывает нам очень интересные исторические и этнографические параллели, уводящие в глубину столетий. Дело в том, что кланы профессиональных воинов, называвшихся волчьими людьми, существовали у очень многих народов с древнейших времен. Но в живом языке, в актуальном применении, выражение «волчьи люди»
сегодня сохранилось только у чеченцев. Вкратце изложим, каким в древних культурах было восприятие образа волка. В Хеттском царстве во втором тысячелетии до нашей эры волк играл особую роль, воплощая в себе сакральные качества. Волк и волчья стая считались образцом сплоченности, доблести и мудрости. Кроме того, хетты полагали, что волки наделены даром предвидения. Знаменитый Ахиллес, образцовый воин для эллинов, имел, по словам Гомера, волчье сердце, то есть воспринимался как воин-волк. В Древней Греции о молодом воине, впервые убившем в бою врага, говорили «он стал волком». Это в точности соответствует древнегерманской традиции, когда о воине, сразившем в бою первого своего врага, говорили «он будет отныне называться волком». Вообще у древних германцев самые доблестные воины назывались люди-волки, носили плащи из волчьих шкур, и у них практиковался даже воинственный танец волка, чтобы поднять перед битвой боевой дух у воинов. В Древнем Риме волк почитался как символ божества войны Марса, и считалось, что появление волка перед битвой сулит победу. Отборные римские воины из преторианской гвардии, лучшие из лучших, носили на шлемах капюшоны, сделанные из волчьих голов, и часто покрывали спину и плечи волчьими шкурами. Волк, как олицетворение воинской доблести, обнаруживается повсеместно. Лучшие воины у древних балтов назывались слугами волка. У древних славян волк почитался настолько, что его название было табуировано и заменялось словом «лют» – «лютый». Одно из славянских племен, лютичи, считались детьми волка и отличалось неукротимостью в бою. Одним из самых почитаемых героев древних славян был волк Всеславович, о котором эпос повествует, что при его рождении подражала сыра земля, а синее море сколыбалось. Вообще в древнем мире было много народов и племен, чьи названия означают «волки». Таковы племена Лукани в Италии, даки на Балканах, орки в Фавригии, урги, одно из сарматских племен на Кавказе и так далее.